Всем привет, мои дорогие друзья! И сегодня я снимаю вторую часть «Мои домашние животные». Если я не буду показывать вам, моих домашних животных, то есть два хомяка, я вам буду рассказывать, когда я их кормлю, как часто я их кормлю. У меня есть вот расписание, я вам сейчас все продиктую, понедельник, вторник, и вот такой же тут и корм. Давайте начнем. Понедельник. Прогулка 3 минуты. Это я проговорю и про первого, и про второго хомяка. Прогулка 3 минуты. Пить 2 чашки. Корм 3 чашки. 2 штуки ореха и смесь. Это то есть на понедельник прогулка 3 минуты. И травяные гранулы тоже тут 2 штуки. Так, следующее это у нас вторник. Вторник, опилки переменять, то есть, поменять опилки и пить 2 чашки, корм 1 тарелка, 3 штуки вот этих вот штучек, я их не запоминаю, травяные гранулы и 3 штуки ореха, смесь, 3 чашки. То есть это на вторник. Следующее это у нас среда. Прогулка 4 минуты, пить 3 чашки, корм, кормовая смесь, 1 орех, 3 чашки. То есть в день, да. Мне тут подсказывает моя сестра. Следующая пятница и четверг. Это то есть одно расписание и на пятницу, и на четверг. Так, пить 2 чашки, кормовая смесь, 2-3 штуки орех, 2 штуки травяных гранулов, 3 чашки. Это один день. Следующее это суббота. Суббота и воскресенье это тоже одно расписание. Суббота. Прогулка 2 минуты. Пить 2 чашки. И корм, конечно, вот это. Кормовая смесь. И также же воскресенье. Вот, мои дорогие друзья, я рассказала, как я кормлю своего хомяка и прогуливаю, как я меняю опилки. Опилки я меняю 1 раз в неделю, то есть во вторник. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!